Я рада приветствовать вас, мои хорошие, на моем канале. Сегодня в этом видео я хочу с вами поговорить о том, какие струны необходимы для скрипачей. Итак, поехали. Если вы купили скрипку в магазине, это касается ученических скрипок, на них стоят уже струны. Естественно, они будут самые дешевые. Это, как правило, именно вот этот вариант. Вы видите сейчас на экране. Что делать с этими струнами? Если вам действительно не хватает финансов для того, чтобы приобрести более качественные струны, вы можете играть. Это все-таки тоже струны. Насколько долго они прослужат для вас, неизвестно. Но если вам интересен тембр, интересно звучание, чтобы ребенок получал как можно больше удовольствия от занятий на скрипке, тогда прошу посмотреть мое видео дальше. Итак, наши струны делают из нескольких материалов. Самые дорогие, естественно, это жильные струны. Они делают из овечьих кишок и являются самыми тембристыми, самыми махровыми, самыми просто идеальными для исполнения. Но также и самыми дорогими. Поэтому жильных струн остается все меньше и меньше. Что приходит на замену жильным струнам? Приходят металлические и приходят синтетические, а также есть и карбоновые. Сейчас я поговорю о тех струнах, которые доступны более-менее каждому. В принципе, цена и качество соизмеримы для любого кошелька. Существует группа струн Томастик. Красные струны – это для сольного исполнения, голубые струны – это для обучающего процесса, но они тоже очень хороши. Это следующий, скажем так, небольшой сегмент после китайского производства и после российского производства господин музыкант. Поэтому обратите на это внимание. Что касается дальше. Есть группа струн, как пиастра. Я пользовалась именно вот такими. Пиастра тоника. Сказать, они для солистов. Сказать, что мне сильно понравилось, нет. Они из нейлона, эти струны. Мне они не понравились. Ми струна вышла очень быстро из строя. И был такой металлический неприятный звук после тембристого этого звука, эвапорации. С более красивым тембром. Они украшают любую скрипочку. Если ваш инструмент не настолько богат, не настолько дорогой, а просто более-менее обычная мануфактура, то я посоветовала бы вам использовать вот такие вот эвапорации струны. Они очень классные. Они добавляют богатство вашему инструменту, и мне они очень нравятся. И в принципе цена и качество доступны. Также есть вот такие группа струн Larsen. Тоже очень неплохие. Они продаются, как и многие струны, по одной струне. Если у вас порвалась ми струна или ля струна, вы можете купить одну струну. Не обязательно покупать целый аккорд. И вот такие вот струны распределяются: Blue Soft, Red Medium, Yellow Strong. Естественно, это разный материал, и они по звучанию будут совершенно другие. Профессионалы, конечно, не будут смотреть мое видео, потому что они и так уже знают, с какими струнами их скрипочка звучит наилучшим образом. Также мне посоветовали вот такие вот струны. Я осталась весьма довольна ими. Они идут для солистов. Тут даже, видите, написано «для солистов». Они тоже синтетические, но, тем не менее, они очень богатые. Они дополняют инструмент. Я считаю, что они не хуже вот этих, а может быть даже в чем-то и лучше. Поэтому выбирать вам, что бы вы хотели слышать. Не все струны, которые дороже, они будут вам служить дольше. Многие струны очень быстро выходят из строя, это касается особенно ми струны. И все жильные струны очень быстро растягиваются, поэтому вам придется заменять их как можно чаще, потому что звук будет уже не тот, и они будут фальшивыми. Затрону также такую тему, как часто менять наши струны. Если вы постоянно занимаетесь на инструменте, постоянно играете, менять струны лучше всего один раз в полгода. Если, конечно же, ваша струна нечаянно не порвалась или не стала